Марина из Москвы. Наступили холода. Глоток холодного воздуха вызывает кашель. Считаю, что это аллергия на холод. Что предпринять? Я тоже считаю, что это аллергия на холод. Начните принимать соду. 1 чайная ложка соды на 1 стакан теплой кипяченой воды 1 раз в день. На протяжении 10 дней вот такая аллергия сама по себе исчезнет. Соду принимать долго не нужно. Вот такого 10-15-дневного приема соды будет достаточно для того, чтобы выработать свой иммунитет к проявлению вот такой аллергической реакции на холод. Андрей Андреевич, подскажите, пожалуйста, маме давно поставили изгиб желчного пузыря, грыжа пищевода. Можно ли препаратами ТЭФ вылечить или хотя бы облегчить? Да, можно. Первое, что необходимо сделать, принимать чай железняк. Второе, обязательно принимать амипрозол по 1 таблетке 1 раз в день. Принимать препарат гастронорм и амарум дуйко и лунглин. Все эти препараты нужно принимать.